Стук-стук, с вами снова Момус. А знаете, почему не тук-тук-тук? А потому что я еду в поезде и стучат колеса стук-стук-стук. А еду в поезде Москва-Сочи, чтобы потом отправиться из Сочи в Батуми, немножко побуду в Сочи. И из Сочи улечу в Батуми на наш прекрасный фестиваль шахмат, который будет проходить с 20 декабря. В Батуми вроде пока все спокойно, никакого там разгула нету демонстрантов, и вроде все состоится, как и было сказано в Писании. Что касаемо сегодняшнего стрима, сегодня коротенько покажу пару партий наших монстров. Те, кто занимает первую строчки в рейтингах, это Илюша. Вот он занимает первую строчку в рейтинге по обычным, без удвоений. Но вот сейчас, правда, я его партию с удвоением рассматриваю. Она коротенькая. Я посмотрел и перед этим. Мне казалось, много ошибок наделал. Не знаю, почему он такой монстр считается, да. Но ошибки вроде были у него. Давайте их сейчас вместе посмотрим. Но я просто хочу понять, как эти люди делают эти рейтинги. Посмотрю потом по второму нашему лидеру, который в X2 сделал себе рейтинг на первом месте. Тоже расскажу, что мне не нравится в том, как он сделал себе, как появился у него этот рейтинг. Он играл с очень слабыми игроками. Про Илюшу это сказать нельзя. Он все-таки выбирал игроков от рейтинга 2000 минимум, да. И то есть, в принципе, достойно сражался, с достойными соперниками, но почему-то не очень эту партию, эту рандомную конкретно партию, которую я выбрал случайно, посмотрел, просто она четверная была, и из-за этого ее выбрал. Что касаемо набора рейтинга на слабых игроках. А тут такая ситуация, вот как мы видели в объявлениях, вышел анонс, объявление на сайте, что теперь рейтинг каждую неделю будет немножко снижаться, у каждого будет убираться, в среднем я посмотрел, у людей, у которых свыше 1500 очков, будет от 1500 до 2 будет снижаться по 1 баллу в день, убираться из рейтинга, и причем из X2, из обычного, для того, чтобы люди просто играли почаще и не почивали на лаврах. Набрал рейтинг 3000 и сидишь, балдеешь. И там дальше также на повышение идет, по-моему, от 2000 до 2,5 будет снижаться 1,5 очка в день, то есть 10,5 очков в неделю, а в первом случае 7 очков в неделю. Выше будет уже по 2 очка в день, от 2,5 до 3000 будет, вот это меня касается. У меня будет снижаться по 2 очка в день, то есть 14 очков в неделю. Это чтобы я действительно набрал 2,5 и сижу, а через пару-тройку месяцев у меня 2400, или там еще меньше станет. Через пару месяцев, да, 2400 точно станет. То есть 100 очков потеряю. А если я год не буду приходить, то и там рейтинг опять надо будет набивать. Поэтому приходится сражаться и подтверждать его регулярно. И что касаемо самых наших топов, у кого рейтинг за 3000 зашкаливает, там будет сниматься, по-моему, по 3 очка в день у них будет сниматься. Да, вроде 3 очка в день будет сниматься, 21 очко за неделю. И это будет сниматься в воскресеньях в 00 часов, 24 часа в воскресенье. Это будет у всех касаться, кроме тех, у кого рейтинг 1500 и меньше. Их трогать, конечно, не будут, потому что они и так бедолажки без рейтинга. То есть это будет сделано для того, чтобы таблицу топов могла немножко встряхивать, и что кто там случайно или не случайно, или каким-то сверхусилием залез на высокие рейтинги и больше ничего не делает, чтобы он там особо не засиживался и не получал алмазы ежемесячно, а чтобы дал дорогу остальным, если он не играет. Я думаю, это такая небольшая коррекция рейтинга, вполне корректная и вполне уместная. Так, теперь быстренько разберем партию нашего Илюши. Покажу, что не понравилось. Начало все хорошее. Тут по-другому и не пойдешь. Соперник тоже. Кстати, соперник мне понравился, как его играл Илюшин. И довольно-таки бодро и четко отвечал. Тут Илюша поставил удвоение.
Я бы на его месте не ставил удвоение, честно говоря. Оно мне не нравится. Мне кажется, оно преждевременно. Но, кстати, этот Илюша и не топ с удвоениями как раз. Вот с удвоением он как раз не топ. Может быть, из-за того, что ставить такие ранние удвоения. Я бы не ставил такое раннее удвоение. Тем более пешку черные защитили королевскую, куда приходится удар слона и ферзя. Поэтому, если бы не было там коня, можно было поставить, конечно. А так рановато, я считаю. Это мое субъективное мнение. Так, Илюша кидает ферзя. Видите, ферзем ходить нельзя. Королем странно он пошел сюда, потому что теперь 1-3-3 его побьет. Ферзя надо уводить. Ну, ладью понятно. Я бы пошел королем в другую сторону на f1, потому что на этом месте 1-3-3 его бьет прекрасно. Ну, хорошо, ферзем пошел сюда. Двумя пешками соперник ему все правильно сделал. Так, теперь коня выдвинул сюда. Да, пешка сюда. Ну, можно, да, открылся на коня, напал. А вот ферзем почему сюда? Тоже пешка ферзь его сносит. Я бы пошел, наверное, все-таки тоже на f4. И там бы прекрасно бы себя чувствовал. Он неплохо смотрелся бы на f4. И еще здесь два коня его убивают. Белого ферзя убивают два коня. То есть f4 лучше, мне кажется, поле. Хотя он там перекрыло бы слона бы этого. Ну, может быть, с учетом перекрытия слона, может быть, так надо было пойти. Так, ну, соперник двумя пешками, не смущаясь, все ест. Слоном прекрасно напал. У черных, у белых особо нету ничего интересного. Что-то съели, куда-то убежали. Опять белые побежали, мне кажется, не в ту степь. Все-таки, если слон съест чернопольного слона у белых, то сразу же станет под удар. Я бы, наверное, коня прикрывал бы все-таки. Все-таки прикрывал бы этого коня королем, то есть пойти просто на Е2 и все, королем. Не знаю. Ну, так точно не пошел бы. И ладьей подтянул сюда. Ну да, чтобы защищать самка. Тут черные ставят удвоение. Черные, кстати говоря, неплохое удвоение. Вот за черных я бы удвоение, скорее всего, бы ставил, потому что, ну, у черных опасности нету, а белые висят. Белые принимают, ну и получают сразу же зарплату-расплату. Королечком отходит, и пешечкой наверняка куда-нибудь на прорыв пойдут. Да, так они и пошли. Две ладьи, король, две ладьи. Две ладьи встали сюда. Ну да, встали. Пешка. У черных пешка, да, пробивается вперед. И ладья. Все замечательно делают. Белым немножко повезло, но черные тут не собираются сдаваться. Им, конечно, надо избавляться от этого коня. Да, так они встали, ладья прекрасно, просто, а уже не надо еще избавляться. В общем, у белых тут совсем уже плохенько, и, наверное, так плохенько и останется. Да, вот тут мне тоже не понравилось, как пошли белые, почему они встали именно под коня, почему нельзя было пойти пешкой вперед и королем пойти, не знаю, что они тут творят, не понятно, тем более времени у них навалом. Да. Ой, ну, тут совсем уже у белых все плохо. Они из последних сил куда-то съедают,
что-то бегают. Коня тоже поставил под бой слона, тоже не пойму для чего. Ну, чтобы потом двумя конями куда-то прыгнуть, ну, не знаю. Ну, по-моему, на этой партии... Опа, перезагрузить. А у меня, знаете, пропал интернет. Так, у меня пропадал интернет, сейчас появился, все-таки еду в поезде, поэтому тут немножечко глючит. Ну и что, черные тут делают какое-то движение, у белых ничего, и, по-моему, тут черный выигрывает, да. Ну, я считаю, Илюша проиграл плохо партию, но ничего криминального в наборе его, ну, не то, что криминального, я видел, что посмотрел специально много его партий, просмотрел именно с кем он играл, и играл он действительно с сильными соперниками. Ну, относительно сильными он не играл с такими супер топами, как он, да, но играл именно с соперниками, у которых 2000 рейтинг, ну, наверное, если у него 3 с мелочью, то, наверное, 2000 рейтинг все-таки мелкие соперники для него. То есть топы пытаются набрать рейтинг именно на слабых соперниках, а не играть с равными практически себе. Что-то они равные с друг другом играть не очень хотят. Ну, возможно, где-то есть какая-то стратегическая логика, обвинять их в этом нельзя. Так, теперь сейчас перейдем к другому нашему топу. Сейчас я пока возьму паузу и пока найду партию его и поставлю вам, продолжу свой рассказ поездной. Итак, наш второй, кого мы будем разбирать, это Ля Бурданандис. Наш топ в рейтинге X2. Именно X2. Он был раньше в топом в обычном стандартном рейтинге, но его Илюша оттуда нагнал. А вот в этом его пока равных нет. Но давайте посмотрим, с кем он играет. А посмотрите, с кем он играет. Он играет по одной монетке с какими-то инвалидами. Рейтинг 1300. Да, он проигрывает там по 13 очков, понятно, что там, но он играет совсем со слабыми игроками. И если вы так присмотреться, он совсем, ну, есть какой-то 2600 он попался, ну, тоже долго с ним не играл. Разочек проиграл и сразу же бежать от него. А, это он в турнирах играл, нулевые партии, в турнирах, да, там любые попадаться могут. Давайте посмотрим, не нулевые его партии, а вот денежные партии, видите, 3 монетки, опять нулевые, 3 монетки, опять со слабым игроком. Это все турнирные бойцы, тут даже с Гошей он попал в 83-м. Да, если рассматривать его, если его рассматривать, он в основном турниры сражается. Да, странно. То есть в турнирах человек набирает эти свои очки. А если играет, то играет со слабыми рейтингами довольно-таки. Вот 1800, но для 3300 это вообще какой-то ничтожный рейтинг. Опять турниры. Наверное, человек очень серьезно и ответственно подходит к турнирам. И, кстати говоря, про турниры хотел вам рассказать интересную вещь. В турнирах, почему я лично не очень люблю играть, потому что все места плохи, кроме первого. Согласны? Но это я по покеру еще. То есть, ну, нету хорошего места, которое ты все время недоволен. Ты можешь быть доволен в турнире только в одном результате, если ты его победишь. Да, конечно, удовлетворение хорошее, очень интересно, очень это радует, когда ты побеждаешь такой турнир. Но такое очень редко происходит, особенно если турниры какие-нибудь большие, допустим, как я в покер играл, по несколько тысяч человек. Рекорд у меня в турнире, я однажды занял второе место на Покер Старе, получил 228, что ли, тысяч долларов. За второе место был по 500 вход. Так. Опять наш боец. Ага, вот тут даже двойную, четверную, мне даже кажется, выиграл. Нет, двойную он выиграл. Двойную, почему по 2 монеты он играл, плюс 4 монетки. Давайте посмотрим, что за партия была. Опять он со слабым каким-то игроком. Так, ну посмотрим, что наш Ля Бурдо сделал в этой партии. Выпала ему пешка ферзь, но стандартная.
просто рандомную партию взял со слабым игроком, он играет рейтинг 1463. 35 партий сыграл. Что-то он таких очень любит. Обижать малышей. Да, но малыш явно не в ту сторону бродит. Нашему пока не везет, нашему топу. Малыш даже отстает по времени. Да, а вот это что за выходка такая? Почему ладью туда не... Он хочет прикрыть. Да, он прикрывает пешку ладьи. Все нормально, пешку от коня. Но я бы все-таки нападал на коня. Мне не кажется лучшим момент прикрывать эту пешку. Я все-таки ладью и бы напал бы на коня. Соперник ему ставит. Наш ставит удвоение. Так, подождите, кто ставит удвоение? Соперник нашему поставил удвоение. Соперник вообще отъехавший. Какой-то, у него хуже, он ставит удвоение. Конечно, с такими справиться легко. Это легко. Кстати говоря, то, что я говорил про турниры, да, что удовлетворение можно получить только от первого места полное, это, конечно, правда, но Батумский турнир я очень жду, очень хочу поиграть, мне он там нравится, там просто и тусовка, атмосфера будет, мы всем друг друга на всех посмотрим, все друг друга покажем. Вообще интересно будет, я думаю, Батумский турнир будет замечательный, именно будет атмосферный. Организаторы, я знаю, стараются сделать его очень красочным, очень ярким и очень запоминающим. Тем более, все-таки можно сказать, это первый чемпионат мира, да-да, и вселенной, и даже этой, галактики, потом вселенной идет. Это первый турнир, который будет такой значимый, большой проводиться. Я думаю, по Дайчезу это такой, самый большой, самый крупный турнир, который действительно на чемпиона Дайчеза 2024 года. И по большому счету, когда в Лас-Вегасе начинались турниры по покеру в каких-то там 60-х годах, 1960-х, по-моему, они начинались, там были довольно-таки мало участников, там было, 200 участников, и за 200 участников ты мог стать чемпионом мира по Техас Холдему, что очень-очень, конечно, круто. Сейчас пойди встань, когда там по 12, по 13 тысяч участвуют в этом центральном событии. Так, у меня опять пропадает интернет, сейчас, как он появится, я продолжу запись. В общем, подключение пропало, не удастся нам досмотреть эту партию. В ней особо ничего интересного не было. Мы видели, что игрок, соперник нашего монстра, очень-очень слабый, да. И почему-то именно он выбирает вот таких соперников. Наверное, это легко сделать из-за этого рейтинга. Но правилам допускается, конечно, это его личные оценки. Молодец, и он чемпион в рейтинге X2. Что ж еще хочу рассказать про Сочи. Снова прочитал книжку Сунь Цзы «Искусство войны» и нашел интересную фразу, интересную главу одну из раздела про сражение наше, 9 местностей называется, да, это глава, и там есть такой абзац, звучит так: поэтому сначала будь как невинная девушка, и противник откроет у себя дверь. Потом же будь как вырвавшийся заяц, и противник не успеет принять меры к защите. Вот я так обычно себя веду в казино, так что на рулетке. Так что еду в Сочи, сейчас обязательно буду как вырвавшийся заяц носиться по казино. На этом все рассказал, про турнирчики рассказал. Да, кстати, будет очень интересный турнир. Будет турнир 1 на 1, наверное, в анонсах уже видели. Он буквально на днях будет. Что значит 1 на 1? Там два победителя, вернее. Он называется, по-моему, 2 победителя. И в этих 2 победителя будет призовой фонд 10 тысяч монет, то есть $100. Первый, кто займет первое место, получит эти 5 тысяч монет, то есть $50. А второй приз будет рандомный. Тем, кто остался в игре, до конца турнира будет разыгрываться этот приз. Один человек получит рандомный приз, тоже $50. Но там получит тот, кто остался в игре, и тот, кто не получил призы. То есть, кроме первого человека. Первый не может получить и 50, и 50.
То есть будет один победитель единственный и один рандомный, который, то есть один умный, другой везучий, вот так можно сказать. То есть один самый сильный и второй самый везучий будет. Вот два таких человека получат приз. Еще забегая вперед, знаю инсайдерскую тоже информацию по поводу турнира. По-моему, 3-го он будет состоять. 3 января турнир будет потрясающий. В нем будет разыграно 50 тысяч монет и 50 алмазов. И там, ну, правда, он будет длинный, он будет марафонный. Там будет 50 партий по 4 минуты, по-моему, или по 3 даже минуты без добавления. 50 партий надо будет сыграть, он часов на 5 будет. Ну, зато и приз хороший, $500, считайте, 50 тысяч монет будет распределен. Он, правда, не знаю, как там будут распределены призы, да, но много человек будут в призах, и еще 50 алмазов. То есть Новый год начать как раз 3 числа особо делать нечего будет. Все уже отдохнут от салатиков и от шампанского. И можно будет пошевелить мозгами, поиграть, влиться в Новый год, в новый шахматный год и вообще в Новый год с хорошим настроением и посражаться в этом турнире. Аж 50 партий, то есть, ну, такой насыщенный, хороший будет турнир. Интересно, кто там займет первое место, это просто очень интересно. Народу будет много, туда пускать будут всех. И вход, по-моему, всего 5 монеток, которые есть у каждого встречного поперечного. На этом все, с вами прощаюсь, был Момус, всем пока.